Дорогие друзья, любимая женщина, мамочки, девчонки, от всего сердца поздравляем вас с праздником весны. Сегодня поздравляют нас мальчишки, поздравляют нас мужчины. Я присоединяюсь к вышесказанным поздравлениям. И от всего сердца хочу пожелать единственное. Как можно чаще улыбайтесь. Улыбка женщины, что... Чище может быть. Улыбку женщины кто может не любить? Улыбка женщины согреет нас теплом. Улыбка женщины осветит все кругом. Улыбка женщины что может быть нежней? Красу морей и неприступность скал. Сияние гор могу сравнить я с ней. И кто единение искал, нашел в ней мир загадки. И любви. Улыбкой женщины мир голубой живи. эту песню я всей души пою для вас, милая женщина. Это прекрасная песня. Она напомнила мне о моей первой, но единственной любви. Любите и будьте любимы. Прибой там, где мы звезды встречали. Прибой нам шептал в сказке о том, хочу от всех присутствующих, от всего педагогического коллектива, от всей мужской половины нашего, нашей школы поздравить вас наступающим праздником. Вы знаете, я всегда очень радуюсь, когда вы выходите на нашу ну, вот такую маленькую, гусенькую школьную сцену и даете нам такую энергетику. И я э, знаю, что э, не все знают, сколько у, у Ирины Фимовны ребятишек. Вот эта женщина не просто позитивная, не просто вот в ней столько энергии хорошей, а еще она воспитывает пятерых детей. Да. У нас двое сейчас? Двое а те уже взрослые. А те уже взрослые. Мальчишки, встаньте, пожалуйста. Посмотрите. Я всегда вижу, как они любят свою маму. Насколько они, я думаю, что они не огорчают вас, Ирина Ефимовна, конечно, такого не бывает. Мы вам дарим от нашего коллектива вот спасибо. эту коробочку конфет. И я вместе с Ириной Ефимовной, мы вот сейчас хотим, чтобы все, кто присутствует в зале, 8 марта, конечно, обязательно поздравили своих также тепло мам, как сейчас это сделала Ирина Ефимовна. Ирина Ефимовна, спасибо огромное, вас очень любим, ценим. Сын Бог вам здоровья, счастья и всегда улыбаться и так выглядеть. Спасибо вам. Ваши лица, потому что вас я помню хорошо потому что именно вы когда-то и я вы учили а я училась мы с вами начинали вместе в этой школе эта школа была еще совсем юная мы пришли она только только открылась и вот эти милые очаровательные женщины которые сидят в первом ряду они родные для меня ну как мама спасибо вам милые спасибо мы вас любим всегда спасибо